Я сам не могу найти объяснение, если честно. Но вы знаете, может быть, после первого тайма, когда так ребята начинают понимать, что они могут, могут на футбольном поле сделать и результат и показать высокое качество игры. Есть, на мой взгляд. И, по сути дела, мы, что до игры, что в перерыве, говорим ну, буквально одни и те же вещи, но, может быть, в разных тональностях. Ну, они выполняют, прислушиваются и делают результат. И это сегодня, ну, по крайней мере, нас, как тренеров, не может не радовать. Ну, хороший вопрос. Это вы знаете, если бы я не верил, бы, что мы выиграем, то тяжело тогда, наверное, вообще чем-то заниматься. Вера всегда должна быть. И знали силу команды, тем более мы знаем силу нашей команды, и, то есть мы не были уверены. Сейчас говорить, что я был уверен, что мы выиграем, нет, ну мы так держали про себя, что не должны мы были проигрывать это точно в этой игре. И мы Ю19, Ю21 все время призываем к тому, чтобы они все время росли над собой. Постоянно играли на максимуме, постоянно тренировались на максимуме. То есть это определенные наши требования, и я думаю, что это хорошо. И та структура, которая сегодня выстроена от школы Ю-19, Ю-21, она способствует сегодня и первой команде Наши футболисты, то есть футболисты помоложе, вливаются в коллектив первой команды практически безболезненно. А если у них еще есть и характер, и мощь, и сила, то они будут только прибавлять. Мне кажется, что вот, вот один из показателей того, что ребята все переживают, все стремятся, все хотят быть задействованными. И вот это, наверное, тот ответ, что куются победы. Вот мы начинали разминку, были только португальские болельщики. Когда наши болельщики зашли, то вот так по ребятам уже было видно, что как бы так настрой стал еще лучше. То есть они уже так было так по глазам мы начали смотреть, что они еще ярче засверкали. То есть, ну, это всегда приятно. Вообще мы играем для болельщиков, и хотелось бы, чтобы они почаще приходили на наши игры. То есть не только на наши игры, на все игры киевского «Динамо». Первая команда, Ю-21, Ю-19, и все время нас поддерживали.